Поехал, бля, ебать, гонщик. В игре ты можешь гонять без всяких правил, но в жизни будет. Ах, все нормально с головой. В гонке поиграться хочется. Уебок ебаный. Нет, долбоеб, сука. Что ты искал, Дима? Поговорить хуй. Это твое место, я сейчас ушел отсюда, по раунду. Да? Нахуй ты стреляешь, дебил, блядь, я же тебя тоже высадил. Да. А вот... Здорово, пацаны. Я тебя сейчас ёбну, долбоёб, блядь, еще раз так нахуй сделаю. Нахуй. Здорово, пацаны, а как тут банду я вступить? На район, я ёбаный народ, вы чё, блядь, выехали нахуй отсюда? А как в банду вступить? Банду приехал. Выехали отсюда. О, с крыши стрелять, ешь. Здорово, Кен. Здорово. Шо? Я в Groove Street приехал. А почему? Я CJ. From the Groove Street. Кен, ты сейчас за репорт, я тебе сейчас репорт не тянешь. Ага, нифига, ты как пугаешь, да, типа, меня? Любите его! Пал, да, обидно. Обидно, да? Привет. Братуха, тебе не... Ну, только что не слышал, стреляли откуда, не видел? Я тебе сказал, все это мои братаны, не я тебе сказал, все уебывает. А твои братаны стреляли, да? Я сейчас еще 6 человек приведу, блядь, вот они, все мои пацаны с бойцовского клуба красные. Так они что, это они стреляли? Я говорю, бля, лучше с нами не связываться. Хорошо, понял. Я голенький. Че ты, сука? Цезарь, ты крутой, жена нужна, чурка черная, черножопая мразь. Чмо! Пошел нахуй отсюда, пидор! Тихо. Девушка, вы могли бы не выражаться? Отлично, место находится. О, что происходит? Да, ёпты. Мы его пытаемся поднять, привести в чувство. В чувство нахуй. Вы не так делаете, чем вы ногами бьете, мужчина? Он симулянт, посмотрите. Что вы вызвать вы не хотите, да? У нас телефона нет, можно у вас? У меня есть телефон. Так вот, вызовите, я мать. А уже, ну куда ты... Его забрали, похоже. Может, его космонавты забрали? Это, конечно, интересные люди. У него закладка, вижу, закладка у человека. Кармане наркотик вижу. Мужчина, вы можете, пожалуйста, встать? Вы не против обыска? Мужчина, учтите, если вы его клеветали, то вы будете посажены в тюрьму. Согласен. Алло, да, брат, где ты ухода ждешь? Сейчас подойду. Секунду, офицер. Мусора, бля, пидорасы, не донали с ганджибасом. Хуль ты бегаешь, уёбок? Ах ты, сука, драться будешь? Давай, руки вверх, нахуй, ебу, блядь. Довестись не может. Ой, побежал. Ой, ты. А что ты мне сделаешь? А ты мне нихуя не сделаешь, тварь, блядь. У меня оружие, нахуй, я самый сильный, ёпты. Я бью женщин и детей, потому что я сильней. Давай, нахуй, сука. Сука! Ты хуй, гандон! Куда ты, блядь, полез? Давай нахуй, суки, блядь! Репорт, жалоба, репорт! Чего ебаное, я тебя в рот ебал, нахуй! Богитан, ты смутелище! Нормально, вы думаете? Ну, довольно-таки, знаете, в принципе, сойдет, то есть, автомобиль не мешает. Ну да, в принципе, да, вообще проходу не мешает.
Блин, вот еще бы вы отошли, то, ну, мешаете выезд на самом деле. Парковку, ну, заграждаете. Тук-тук-тук в окошко. Откройте, пожалуйста, окно. Тук-тук-тук нахуй пошел, ёб... Блять, из машины. Ай, бай, хуй соси, чмо. А хуй ты мне сделаешь? А что ты мне сделаешь? А ты нихуя не сделаешь. Потому что я тебя не боюсь. Серьезно, вы меня не боитесь, да? Дал-дал дома. Дал-дал ушел. Дал. А вот мы и приехали, ёпта, из машины выходим, нахуй. Лицом все не оба, блядь. За мной оба. Понял. За мной нахуй быстро. Куда ты, блядь, побежал в машину быстро нахуй, застрелю, блядь. Попрыгунчик ебаный нахуй. Садись, блядь. Да, что ты вообще хочешь, у меня денег нет. Они сы, блядь. Давай за мной, нахуй, быстро. Давай, бегом, бегом, бегом. Бегом, блядь. Сука, дебил ебаный. Сыновочка, нахуй. Вперед, быстро, вперед. По курсу вперед бегом, нахуй. На край. На край деревяшки вставай. Лицом туда, руки за спину. Блядь, что-то не пошло по плану, брат. Прострелил колени, ты вперед должен пиздануться, нахуй. Да похуй, я полетел, давай. Давай. Сука. Блять, куда? Ёбаный урод, блядь. Пиздец. Пацаны. С машины выходим, так скажем. Сейчас я залезу. Жирный грузин, толкайся, сыщи. От первого лица, кстати, пизжи, блядь. Вау, ассалам алейкум! Первый пошел нахуй. Вам делать? Бля, ебать. Ебать, это не понимаю. Я яйцами пёрнулся. Ага, райс по воде пошел, ему похуй вообще, в принципе, блядь. Ты уебище, ты где? Пило ебаное. Давай, ссать будешь у меня, уебище. Чё за чепуха? Куло ебаное. Пошел нахуй, долбоеб, долбоеб. НРП выдалось. Достал свой хуй, обослал человек напротив, уебище. Пошел нахуй. Ага, мерсотка, твоя сотка, ты пап. Пошел нахуй, долбоеб. Ты дурак, я на переговоры пришел вообще. Ну там челик ко мне обратился, я вот на переговоры пришел. Слышишь, блядь, челик, послушай меня, ёпта, шлепок да, майонезный. Стойте, сюда, подходи, подойди, сюда, ты где? Сюда, слушай, тебя. Шлепок майонезный, в данный нет, момент вот вера это... вообще сия. Слышишь, бес лебливый, ты вообще берега путаешь, хуеплёт дырявый. Ты, бля, водолаз, понимаешь, с кем ты имеешь вообще базар, объясни. Это сейчас ко мне было обращено, или это воздух? Ты, бля, водолаз, неровно стелишь, так хули, я сейчас тебе говорю, те люди кабанчиком метнутся, шаману кабан, и пизда тебе, блядь. Знаешь, там в лес поешь, флору, флауну увидишь, понимаешь? Ты вот, блядь, не выебывался, белочек покормишь, понимаешь? На жопу можешь не приседать, там хули, все ровно у меня будет, блядь. Пацаны подъел, скажут от Цезаря, все, а, блядь, тебя к дереву прибьют, все, ты пиздеть не сможешь, понимаешь? Ты вообще кто, блядь? Ну, никто, ежи, понимаешь? Я, блядь, тот, кто тебе лещи раздаст, так, и все. Все хорошо, можно мне-ка твой номер? Я с тобой потом поговорю. Я сейчас уеду. Можешь записать меня царь Цезарь Бархаммер. Достал нож из кармана бронежилета. Вычерпал ножом слово Банхаммер и килоры сотка на лице человека. Теперь ты у нас памятный, понял, блядь? Все, давай, едь нахуй. Блин. Как приехал, блядь, так и уехал. Всё, я выгоняю, я уезжаю. Уехал, ты нахуй. Быстрее, блядь, говорю, нахуй. Это хули ты, блядь, тут, сука, ходишь, блядь, так медленно, блядь. Шлепки, сука, майонезные, стоять. У него забагался броник. Что делать с этим мясом теперь? Что мне делать с этим мясом? Все, лучше, унизили. Запомни, когда приезжаешь на базар, начинай с того, что Банхаммер и килоры сотка. Понял в следующий раз? Шлепок майонезный. Кукла, как дела? Кукла! Тот кукла! Мне все равно 30 секунд осталось. Все, ребят. Кукла, как тебя зовут? Как меня зовут? Понял. Подруга, я пытался. Пьяные, пьяные. Ты же в эти небеса больше не придешь.